сообщение, которое он посылает, тишина, которую он заслуживает. В этом мире, полном шума, один из самых больших ответов, которые вы можете получить, это тишина. Не от гнева, не от гордости, не от ясности, не от самоуважения. Потому что иногда люди посылают вам сообщения не от слов, а от расстояния. Не от искренности, а от молчания. Не от любви, а от безразличия. И единственный ответ, которого они заслуживают, это ваше молчание. Сообщение, которое он посылает. Он никогда этого не говорит. Но ему и не нужно этого говорить. Его действия говорят сами за себя. Он перестал появляться. Он реже пишет, он реже звонит. Раньше он давал вам знать о своем присутствии. Теперь вы чувствуете, что не можете. Вы все время думаете, «Я что-то сделал не так». Но нет. Это он показывает вам свое истинное «я», а молчание — это сообщение. Он оставляет ваши сообщения прочитанными. Вы начали с сообщения. Он открыл сообщение и ничего в ответ. Это молчание. Оно говорит о многом. Оно говорит, тебе не стоит отвечать, мне все равно. Это больно, но это честно. Он горячий и холодный. Сегодня он милый, завтра холодный. Он ласковый, когда это удобно, и холодный, когда он тебе нужен. Это не любовь, он марионетка. Это игра, в которую ты не будешь играть. Он игнорирует тебя. Ты пытаешься общаться. Ты пытаешься исправить ситуацию, но он отвергает. Или, что еще хуже, он обращает ее против тебя. И ты отступаешь, сомневаешься в своей ценности и начинаешь винить себя. Но настоящая любовь не заставит тебя замолчать. Он слушает тебя в любое время. Тишина, которую он заслуживает. Ты просил о связи. Он смутил тебя. Ты проявила искренность. Он ответил молчанием. Теперь твоя очередь. Но твой ответ не мольба и не преследование. И не длинное сообщение. Твой ответ — молчание. Молчание — это сила. Нужна сила, чтобы не реагировать. Нужна сила, чтобы не объяснять. Нужна сила, чтобы ничего не говорить, когда твое сердце хочет кричать. Но молчание говорит само за себя. Я не прошу о любви. Я не борюсь за внимание. Я выбираю мир. Молчание — это твоя граница. Оно